can you feel the block? Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I keep going. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm looking for a come up. This is fucking awesome. Pretty girl, no makeup. Yeah, I seen it, you would think she was made up. And the party was a rock, go to Ace up. Party till the sun go down, cause we made up. I'm not gon' give up, I'm not gon' stop. I'm gon' work harder, I'm a survivor. I'm gonna make her, I'm a survivor. We gon' survive. Конечно, страшно, и мне страшно. Ребятчики, у нас второй день на море. Сегодня у нас день... Ой... Не отходя от кассы, прям сразу мы попадаем в Нарнию. Смотри, может потом что-нибудь домой пойти, не А вот отель этот звездочный. А виносик? Видосик. Нашли местечко, где кафешки. Угу. Да, решили прогуляться, посмотреть. Где детская зона? Вот тут дети играют. Там подальше пиво. Нет, сделка на фикс прайс. Да. Все по прайсу, да. Да. Подделка под фикс прайс идет. Все по прайсу. А логотип один и тот же. Издалека можно будет подумать, что это фикс прайс. Здесь вот есть поездка на... Здесь вот фото. Да. Тебя могут поесть Рикши, местные рикши. Только рикши толкают, не круть педали, а толкают. Голодные рыбки. Угу. Папаха. Папаха, нам нужна папаха. И мамаха, папаха и мамаха. Я посмотрю, что там за сувенирчики, чтобы домой. Давай.
Я так понимаю, что по этой дороге мы сейчас даже придем к тому колесу обозрения. Да. Прикинь, да? Ребята, кто не был здесь, показываем, что здесь можно будет увидеть. Зоопарк. Кричат косички. Я вот думаю, может быть, себе заплести косичкой. Может, альбиносу косички заплетем, нет? Она, Не разберешь, да? она не любит, когда у нее в голове ковыряется, и потом половина волос теряется. Они отпадают. Там у нас море. Это зоопарк. Зоопарк, Я тебе сказала, говорит, фото с тобой 500 рублей. там не фото. Вот же оно. Идем как раз туда, в колеса. Так, все. Ребята, здесь просто не передать. Прям круто, прям идешь. Да, мы вот были там, наш отельчик вот идет, золотой отель. Давайте посмотрим. Идем, идем. А вот пляж. Отель, видишь, Золотая бухта. А до аттракционов еще ближе. Так и там аквапарк, глянь, прям сразу же. Ну, если вы хотели все на тот пляж. Если я увидел аквапарк, значит я завтра там буду в нем по-любому. Подписка Александр. Ну, мы в этом не участвуем. Мы парк аттракционов. Аккуратненько. Песочек идем, не набираем песка. Кто собирался на Черное море, знаете, его сейчас переименовали в Зеленое. Поэтому едете не на Черное море отдыхать, а на Зеленое. Да. Вот здесь, видишь, вот здесь не может быть, потому что здесь прибивает, а вот здесь не прибивает волной. Поэтому вот там нормально будет. Зеленое море, это вам не это. Вот такая вот здесь беда идет. Купаться, к сожалению, здесь не получится у вас. Идем, идем, идем. Запах моря не передать. Ветер сильный, может сдуть. Все боятся. Угу. Я боюсь, как я сюда сейчас стану?
Велика рулит. Сразу вспомнил на эту тему анекдот. Сейчас по-быстренькому расскажу. Дядька Сашко, привет тебе. Название нужно. Шашлык, машлык, башлык. Немного всяких вкусняшек. Давай пять. Папуля. Пам. Сфотаемся на память. Довольная? Нет, спасибо. Аквапарк, там виден вдалеке. Кто хочет, всем советуем. Ну, все равно вдалеке, он далеко. Пока вдалеке еще. Я так понимаю, направо, наверное. Я тоже так думаю. Направо. Взрослый 1500. Мужчина 1500, женщина 1300. Просто в Кубе 1300. У нас считается взрослым, потому что она выше 1,40 м. А мы это бы носки снять. Кажется, надо было так пойти. И все. Да мы правильно идем. А мы сейчас сколько идем? Ой, аквапарк вообще это мое. А, да. Вот, давай. Сейчас заблокируют контент, нам надо что-нибудь говорить, петь, говорить, говорить, петь и танцевать. Это прикольная природа. Вау. Угу. Можно приехать на море, купить себе пальцы. Ему бы зад подкачать. Конечно, какой-то. Это который ржет лошадь. Что, скажи? Угу. Точно единорог. Я вот которая лошадь, которая, знаешь, это которая. Ой. И так скатываются.
сувениров. На память. И как-то вот тут должно быть все. Здесь только ослов много и единорогов, не пойму. Голову потерял. Осел голову потерял. Прям звучит двояко. Ребенок заинтересовался. На этих ботинках можно все ноги переломать и руки. Не только ноги, да, и пока не научишься. О, она здесь каждый день стоит, крутится только туда-сюда. А ты попробуй в них походи. Со ступенек ты на них вообще не сойдешь. Идеальная поверхность, да? Конечно, да. Здесь она хорошо. Только ты ушел куда-то в другое место и все. Надо поворачивать. Кого поворачивать? Ты по ступенькам не сможешь на них Нет, спуститься. я имею в виду в парку. Я понимаю. Да по ним вообще не сможешь. Не сможешь Конечно. кататься. Ты же ведь на пятку, когда идешь, ты наступаешь на пятку. Она на пятку не наступала. А, не надо. Вернее, она на пятки ехала. Куда пройти? Ну вот сюда, налево. А, По прямой, пошли по прямой. сейчас то есть будем искать. Рыбы, акулы, мурины, крылатки, коллекция груберов, пенронов, геругов, ангелов, чатов и много другой экзотики. Всех наших гостей ожидает замечательный сюрприз. Бесплатное посещение самой большой в России коллекции экзотических бабочек, палочников и других насекомых. Общей численностью более 1000 видов. Фото и видеосъемка. Забыл рассказать, у ребенка сегодня день рождения. Альбиносик, день рождения. И мы идем сегодня кататься, будем на аттракционах. Альбиносик, как твой день рождения? Нравится тебе? Ощущение полета, ребята, невесомости, как космос, полетает. На время у нас не ограничено, ребята, фото видео бесплатно. Кто хочет стать космонавтом, ребята, все сюда. Погнали в космос. Давайте расскажем, что Я в саду. Это тут застряли, да, люди? Не, мы не нацелили, там тоже страшно. Мне кажется, что на выходе. А, Я ее там держала, они сейчас начинают рассказывать. А вот это просто а мне кажется, колесо такое же, один в один. Что там, что здесь. Сейчас на суперлифте кататься, виртуальной реальности, экран под ногами. Сразу вас приглашаем. Ля, девчонка, ля. Смотри на нее, глянь.
На этом можно, вам нормально будет на этом. Да. Ужасный аттракцион. Есть у него название Blue Watt Tron. Да. Если вы хорошо попитались, то лучше вам сюда не садиться, потому что все можно будет оставить. Ля-ля-ля-ля. Потанцуй, давай. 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 Есть американские горки. Кого еще туда не зашла? Слушай, после того, как я на машине езжу, Альбинос скажет, а что так медленно? Что, прокатимся, не? Ты что, тут очередь такая? Сколько? А нет, 10 минут, по-моему. Ну, они быстро проходят, видишь? Александр, аж глаза светятся. Конечно. Он хотел прокатиться. А давайте вот завтра запланируем финал. Давай. А это нужно, мне кажется, днем, если прийти пораньше. Не вечером, когда все гуляют, а когда часть там отдыхает на море, на базиках. Ну, интересно, потому что, говорят, это самый аттракцион. Ну да. Крутой. Ну, сам видишь, там на картингах катаются шины и лежат.
А по дороге не идем? Нет, вот в тот парк нам нужно зайти. А по дороге если идти, нет? А, ну давай. Ты вот он тебя переключает. С днем рождения! Спасибо. Муа. Если раньше были как вот эти гироскутеры, когда-то были, вот по дороге просто. Коронавирус? Нет, не слышали. Масочный режим? Нет, не слышали. Говорите, пожалеем. Походу приплыли они сейчас, смотри, смотри. А вот это строили, ну, стоп, горели, как Я понял, апа. его никогда не включают. Ладошка. Если что, кричи. Альбинос. Альбинос, если что, кричи. Оно страшно, оно вроде... Конечно страшно, но и мне страшно. А Поехали. вообще тогда на Отчаянная. Она капец гуляет. Она капец крутится. Я попадал. Она еще и боком пошла, ужас. Она уже успокоилась. Местная дискотека, люди танцуют прямо у дороги, не отходя от кассы. И там каждый день такое. Альбинос, давай. Паровоз горит. Да я пошутил. Спасибо. Врет, зараза, кальян сидит, курит нахуй образом. В паровозе не отходя от кассы. И подходим в наш отель. Там у нас для детей, как это называется правильно? Анимации детские. Вот, мы подходим сейчас в отельчик и покушаем. Давай, там что-то... Вот теперь стоп! Фу, я смог выровнять на середину. О, знаете, как тянуть тяжело за две команды, чтоб никому канат не достался. Я смешаюсь. А вот теперь, папки, можете принять участие. Встаем!
Давай, раздвоитесь. Главное, чтобы канат не разлетелся. Молодой человек. Вырежем. А ты подальше стань. Ребят, только сильно не тяните, я боюсь, удав не выдержит. Ё-моё. Дети, может, только папы потянут, а? Но если вы все упадете в разные стороны, я не виноват. Я уверен, удав не выдержит. На старт, внимание, марш! Чуть колонку не снесли. Спасибо, родители, присаживайтесь. Отдайте мне удава. Удава отпустите. Отпустите. Чего? Кто потерял? Давай скажу. Итак, стенку. Тишина. Тишина. Заказали шашлык, здесь реально вкусный шашлык. И нам очень нравится. Альбиносик вон кушает. На одном шампурике идет вот таких 4 кусочка хорошего мяса, настоящего мяса, такого прям добротного. Вот такой идет шашлычок у нас. На одном шампурике находится 4 вот таких шашлычка. И, в принципе, один шампур, и очень вкусно будет. Все семья довольны. Очень. Все довольны? Да, очень. Как твои впечатления от сегодняшнего дня? Очень хороший, я хочу заспать. Что тебе максимально запомнилось? Ну, мне сильно запомнились бассейны утром и как мы гуляли. А аттракционы? И аттракционы Ну, очень. Папи, расскажи, пожалуйста, нашим зрителям. Каруселька была вот эта, которая аж подлетаешь, когда она вращается. У меня аж голова потом кружилась, но потом прошло. И Джокер аттракцион тоже был. Ну, мы с мамой катались, он такой несложный. Не страшный. Да, что еще за вопросы? Так. А завтрак какой у тебя сегодня был? Так, ну, у меня была сегодня... У меня сегодня была манная каша, 2 сырника, яблочный сок. Итак, я сейчас расскажу вам, что мне понравилось, что у мамы было, что мы Александру дали, и что у нас на обед было. Давай. Итак, мне очень понравились сырники и манная каша. Просто манная каша была много, я ее не доела. Но яблочный сок очень понравился. Яблочный сок очень понравился. Мама брала запеканку. И что? Вкусная была запеканка. Все, кофе я брала еще. А, и кофе. Все вкусное, да? Запеканочка. Мне тоже запеканка очень понравилась. И Александру мы вафельную трубочку относили. Ему нормально, сказал. Итак, дальше, на обед что у нас было? У меня 2 голубца великолепные. У мамы было 2 голубца великолепных, компот. Компот великолепный и салат великолепный. С редисочкой у меня был с огурчиками. А у меня была котлета куриная, вкусная довольно. Для меня. Да, вкуснейший рис с подливой белой. Ну, вкусненько тоже было с белой подливой. Но я все не доела, потому что очень много. И у меня еще было что? Ну, типа сока. Апельсиновый, что ли? Такой, наверное, Апельсиновый. Сейчас будет вопрос ва-банк. Ну, А что Александру досталось?
И? Трубочки, с нами на обед. трубочки, чипсы мы ему взяли. Приносили, что могли. Он с нами на обед отказался и сказал, Да, я не готов знаю это почему. вставать. Но он лежал на это, ему не хотелось особо шевелиться. Он спросил, можно ли что-нибудь ему доставить. Но доставить было ничего нельзя. Что могли, что доставили. Он попросил чипсы, Принглсы, ребенок вынужден был им идти, за ними идти в соседний отель. Ребят, уже идем